Ребят, здорово! Вот тут мне стало страшно. Знаете, по какой причине? Мне надо снимать обзор вот на этот вот камин. Он весит 700 килограмм, а если обзор, значит его разбирать надо. 700 килограмм. А у меня с кишечником последние дни как бы так себе. Я боюсь разбирать такой вес. Ну, чтобы конфуз не произошел. Куда деваться, я раз приехал, надо, значит, обзор снимать. Ребят, первый камин от компании Технолит. Во-первых, конвекционный. Во-вторых, теплоаккумулирующий. Ну, в смысле, теплоаккумулирующий — это 700 килограмм, только топка с дополнительными элементами, не считая облицовки. Облицовка может быть либо стандартная, но пока ее нету, либо какая-то стандартная от Технолита, либо можете обложить эту печку самостоятельно кирпичом. В принципе, даже на сухую. Навряд ли это кто-то будет делать, просто на сухую это как бы не очень красиво будет. Хотя, если взять лего кирпич, можно лего кирпичом обложить. Достаточно прикольно. Но я тоже думаю, что это будет так себе смотреться относительно вот этого вот двигателя, который здесь будет стоять. Это еще концепт-модель. Это вот не окончательно точно так будет. Потому что сейчас сюда поставили дверку от Грома 80-го. В дальнейшем здесь будет своя каминная дверка. Пока здесь стоит дверка от Грома 80-го. И смотрите, вот такие вот зубья. Ну, потому что у камина нету удлинителей портала, они как бы камину не нужны. Как правило, камины стоят и топятся изнутри помещения, чтобы было лучше видно огонь, и дрова здесь лежат достаточно близко. Чтобы ничего не выпадало, здесь даже есть вот такой вот дополнительный элемент в виде зубьев, чтобы угли не могли вывалиться. Ну, а теперь начнем разбирать. Кстати, прежде чем разбирать, давайте все-таки покажу по дверке, вдруг кто-то еще не знает. Во-первых, верхний приход воздуха, чтобы обдувало стекло и оно не коптилось. Нижний приход воздуха, ну, так же, как на Громе. И есть еще третий приход воздуха. Он находится с обратной стороны печи. Хотел сказать, сзади печи. Нахрен опять захейтят меня. В общем, сверху приход воздуха, снизу приход воздуха и на обратной стороне печи для дожига, так как на задней стороне топки идут большие каналы дожига пиролизных газов, чтобы газы максимально сгорали и максимально передавали тепло вот на эти вот мощные аккумулирующие пластины. Я забыл, самым главным же у камина, ну, одним из главных, то, что визуально люди смотрят и для чего, в принципе, камин берут, это размер стекла, ну, чтобы огонь было видно. Поэтому давайте сразу же стекло померяем. У стекла 3 размера возьмем. Во-первых, диагональ 570. Да, 570 от угла до угла. Высота 340, ширина 470. Ну, это, кстати, дверка такая же и на Громе 50 и на Громе 80. Так что люди, кто себе Гром 50 либо 80 ставят в баню, у них вот такой вот камин тоже получается. Вот смотрите, на задней стороне печи здесь есть вот такой вот прямоугольный канал. У этого канала будет несколько разных переходников. Прямоугольного на круглый, чтобы сюда можно было подвести воздух. Ну, кто откуда хочет. Кто-то из-под пола воздух приведет, чтобы воздух из-под пола засасывался. Может быть, у кого-то просто проливные, не проливные, а деревянные полы. Это как у Ивана Бояринца, чтобы циркуляция была воздуха, и чтобы теплый воздух опускался вниз под пол. Кто-то, может быть, с улицы сразу воздух приведет, кто-то из помещения. И вот это вот открывание, ребята говорят, что хотят вывести на лицевую сторону печи, чтобы отсюда можно было регулировать, а не тянуться куда-то на обратную сторону, так как это будет неудобно. Смотрите, из чего печь состоит. Есть вот такие вот подставки, подножки, чтобы на разную высоту можно было поставить этот камин. Ну, основание самой печи, боковые стенки такие же, как и у Грома, с ребрами конвекционными, чтобы максимально большой был съем тепла с боковых поверхностей. Так как раз вот эти поверхности передают тепло
вентиляционное пространство, вот в это конвекционное пространство, которое будет между чугуном и облицовкой, либо кирпичной облицовкой, либо каменной облицовкой. Облицовка сама тоже будет нагреваться и излучать тепло, а вот в этом вот пространстве будет проходить конвекционный поток воздуха и выходить уже в помещение. Сейчас вот ребят спросил, получается 300 квадратных метров может обогревать эта печка при стандартной высоте потолка 2,5 метра высотой. Получается, она будет обогревать как конвекцией, так и излучением в само помещение. И здесь есть такая уникальная особенность этой печи, что она и конвекционная, и теплоаккумулирующая. Она тепло будет давать достаточно долго. В стандартной комплектации, которая будет у этой печи, она будет весить, вот только вот это вот само ядро, 500 килограмм. А вот в этой комплектации, как она здесь сейчас стоит, она весит 700 килограмм. И вы по большому счету можете сами сделать конструктор из этой печи настолько, насколько вам нужно, хоть на 1,5 тонны. Потому что вот эти элементы, это дополнительные элементы. Вот здесь вот стенка стандартный элемент, вот этот вот верхний элемент, который идет над стенками, он стандартный. Вот этот вот верхний элемент, он тоже идет стандартный. А вот эти элементы, их можно сделать сколько угодно. Сделали тонну. У вас будет теплоаккумуляция тонна. Представляете, сколько тонна чугуна будет долго держать тепло и передавать его в помещение? Раз натопили, ну не на неделю, конечно, но как минимум там на 1,5-2 суток может хватить вот от того, что у вас достаточно много тепла. Я не знаю, правда, как рассчитывается вот это вот тепло. Мне бы хотелось поэкспериментировать тоже с ним. Может быть, и на Алтай такой возьмем, поставим и попробуем, как там будет. Правда, в юрту-ресторан он, наверное, сильно большой будет. Там юрта-ресторан будет 8-метровая в диаметре. Это где-то около 55, наверное, метров квадратных. Перетоп, наверное, будет уходить. Ну, сленгом банным говорим, в перетоп, наверное, будет уходить. Сейчас попробуем поразбирать эту печку. Не знаю, что у нас из этого получится. У нас здесь 1,5 калеки. Ну, в смысле, у Сани спина болит, у меня с кишечником так себе. Попробуем поднять. Ну, чем черт не шутит. Вдруг подымем. Ну, немножко в бок вот сюда вот, наверное, сдвинем. Ну. Подожди, полностью. Что, на пол? Да, наверное. Я просто смотрю, чтобы где мне пальцы не прищемит. Давай, 1, 2, 3. А Саня говорил, мы ее красиво не снимем. Мы ее красиво сняли. Но согласитесь, с учетом того, что мы сняли красиво. И нам здесь видно, в принципе, почти стало видно внутрянку. Ну-ка, я попробую следующий элемент поднять. Вдруг мы ее целиком разберем. Это нормально, я думаю, мы ее разберем, Сань. Ну, это 100 килограмм, да. Это Вот. как раз вот добавочная. Нифига я сильный. Ребят, смотрите, кстати, надо мной как-то угорали, когда я здесь делал обзор печки, и каменку от Грома, по-моему, одной рукой такой раз, да, катнул, а она просто переваливается, когда стоит. И там народ писал, ни хрена себе, Володя, 60 килограмм одной рукой перевернул. Смотрите, я 100 килограмм одной рукой поднимаю. Ну, потому что она вот здесь вот, в принципе, лежит, я ее только шевелю. Ну, люди-то думают, что я 100 килограмм поднимаю. Можно в зал не ходить. Короче, ребят, я засомневался, честно, что верхняя плита весит 100 килограмм. Мы принесли весы. Вот смотрите, на весы по нулям стоят. Вот я на весы встаю 86,8. Ну, мой вес 86,8 килограмм. Сейчас мы его снимем, тоже сюда поставим. 2 полежки положим. Они сколько по весу? Ну, 1,2 килограмма. И на полежки просто положим, нам руки будет куда вытянуть. Ну, почти. 93 килограмма получилось. Но это чугунная отливка, здесь может быть, конечно, погрешность. 93 килограмма получается
вес вот этой вот плиты. Нифига я сильный. Это я одной рукой 93 килограмма поднимаю. Натренированные руки какие. Идти твою мать. Ну что, ребят, смотрим, из чего это состоит. Пойдемте сюда, начнем разглядывать, из чего этот весь верх состоит. Вот смотрите, верхняя плита, которую мы изначально скинули. Потом вот эти вот дополнительные элементы теплоаккумуляции, чтобы массу чугуна больше набрать, вот эти вот дополнительные элементы. Мы его скинули один на весы. Диаметр дымохода 180. И здесь под основным дымоходом идет еще 3 дымовых канала, которые проходят вот через эту всю массу чугуна. Вот смотрите, вот эти 3 канала, которые проходят через все элементы, которые нам здесь можно набрать. И вот эта вот часть выпуклая, это получается теплопередающая часть от одной плиты к другой. Ну, она нагревается от дымовых каналов и передает еще тепло от одной плиты к другой. А вот эта вот часть боковая, это уже как такой радиатор теплосъема, теплопередающей поверхности, потому что они уже друг к другу не прижимаются, здесь идет пространство, и они начинают излучать тепло, ну и в помещение, и в конвекционный вот в этот вот зазор, который идет со всех сторон. А место, которое идет непосредственно нагревом, это вот, как раз около 3 каналов. Ну и здесь заложен жаропрочный шнур, чтобы не было какого-то поддымления. Я думаю, что это еще все садится на герметик. Ну, между элементами сначала герметик наносится, и потом уже прижимается следующими плитами. Мы дальше попробуем разобрать и тоже вам покажем. Ну и без толку мы, в принципе, скинули вот эту верхнюю плиту, потому что, добравшись до завершающей вот этой вот плиты, до завершающей, я имею в виду корпус самого камина, я понял, что мы его все равно не снимем, даже втроем. Ну, втроем снимем, конечно, просто помучаемся достаточно сильно, так как вот эта вот верхняя плита, она соединяет 3 боковых стенки и стенку самой дверки. Она как бы в паз встает. Мы начнем ее поднимать, у нас дверка начнет, стенки начнут в разные стороны раскрываться, поэтому нам надо тросом это все стягивать, поднимать, и потом только уже боковые стенки будут убираться. Ну, вы поняли, как это собирается. Но зато отсюда сейчас видно огненный зуб, который здесь есть. Мы сейчас его отсюда посмотрим, а потом изнутри самой топки посмотрим, что там есть. Вот он, огненный зуб, у меня рука на нем лежит. Огонь обходит с правой, с левой стороны. Ну, сейчас мы изнутри топки это тоже увидим. И потом уже распределяется вот по этим вот 3 каналам. Ну и давайте смотреть изнутри, что у нас здесь есть. У нас там красная подсветка, все красиво, как будто горит огонь. Ну и мы, в принципе, все увидим. На боковой стенке, смотрите, жаропринимающие шипы, они помимо того, что увеличивают поверхность внутренней стенки, они еще не дают дровам плотно прижиматься к ней. И между дровами и основной стенкой получается пространство, где проходит и воздух для горения, и огонь, опять же, там начинает проходить. Это достаточно классно, чтобы передавалось максимум тепла вот этим вот боковым стенкам, а дальше уже конвекционному пространству. На задней стенке я вам показывал, что туда идет отдельный приход воздуха с обратной стороны печи, и здесь идет большое количество отверстий для выхода этого воздуха и для дожига пиролизных газов. Если у просто грома здесь идет такой канал внутри топки, то здесь целиком стенка сделана для прихода вот этого вот воздуха для вторичного дожига. Сверху, вот смотрите, здесь идет чугунный отбойник, и он так же, как сейчас делают в громах, он съемный изнутри топочного окна. Он, получается, выдвигается вот сюда вот, в комнату отдыха, назовем. Ну, в эту сторону его можно выдвинуть, он тяжелый,
толстый, он же на себя очень много жара принимает. Его можно выдвинуть и прочистить как раз вот эти вот каналы 3 огненных, чтобы даже дымоход не разбирать. Вот мы взяли отсюда вот его, их и прочистили. Это прям достаточно удобно. Не надо одной рукой лезть, как-то отодвигать огненный зуб. Вот он, прямо изнутри полочкой вытаскивается и, в принципе, прочищается вот таким вот образом. Опа, и сверху, смотрю, тоже есть шипы. Сейчас я вам их покажу. Вот смотрите, на нижней поверхности верхней плиты, ну вот здесь вот как раз где проходят огненные газы, где горит вторичный дождик, здесь тоже есть теплопринимающие шипы по всей поверхности. Они еще массу чугуна увеличивают. В общем, вот такой вот обзор камина у нас получился. В принципе, все показали. Дальше осталось испытывать его. Надо найти место, где испытать, чтобы такие прям прикольные испытания были. Сколько прогреет, за какой промежуток времени, какая температура на поверхностях будет, какая температура будет на каменной либо кирпичной облицовке, сколько дров сожрет. Ну, это важно, это интересно было все попробовать и посмотреть. Так что обзор, а испытания будут позднее. Уральская петюля с испытания первого камина от компании Технолит. Тыдыщ.